У нас тут начинается последний месяц уходящего года 2018, и я попробую запустить такой небольшой проект по просьбе Ильи Токарева, который очень-очень помогает спасению птиц и других животных. Благодаря ему очень много получается делать. И он подкинул идею снять серию видео о моих животных, то есть об истории животных, которые более-менее долго у меня живут. Вот, начать он попросил с Мурлока, и я начну с Мурлока. То есть с его истории. Конечно, кота все знают, он практически такой же популярный, как елка, его очень многие любят. И он действительно офигенный кот, причем он об этом знает и пользуется этим изо всех сил. А Мурлок у меня появился в 2016 году, где-то в конце августа. Он буквально на меня свалился с дерева. То есть я выходила рано утром на работу, где-то еще 6 утра не было. В подъезде услышала истошный мяв, прошла до 5 этажа, посмотрела, никого не нашла. Хотя мяуканье продолжалось, вышла из подъезда, посмотрела наверх и увидела на дереве, которое прямо около подъезда растет, котенка. Он сидел на ветках примерно на уровне 3 этажа. И когда ему сказала: что орешь, давай слезай, он заткнулся и полез вниз. И где-то метров с 2 высоты он прямо на меня прыгнул на ручки и посмотрел влюбленными глазами. То есть совершенно ручной котенок, такой средней пушистости. Я посмотрела, что он был очень чистенький, хорошенький, и мне показалось, что он просто у кого-то из окна вылез и застрял на дереве. Я отнесла его домой, попросила сестру за ним присмотреть, учитывая, что у мужа сестры аллергии на кошек, у нас поэтому кошек не было. Но как бы он был не против там перетерпеть денечек. А вечером я пришла с работы и стала обклеивать дома соседние, подъезды все объявлениями о том, что найден котик, обращаться туда-то, туда-то. То есть котеночек, там месяцев примерно 3 возраста. Вот, и объявления висели какое-то время, никто не отозвался, они, дворники их срывали, хотя потом я дворника отловила, попросила его не трогать, и на нашем доме вот он оставил эти объявления. Никто не позвонил. Ну да, недели 2 мы искали вот хозяина, причем я дала объявление и в Инстаграме, и ВКонтакте, что вот котик найден, ищем руки. И пока руки искали, котик, ну, поведение котика нас настолько восхитило, что в итоге я сказала: такая корова нужна самому, и никому его не отдала, хотя желающие были и его готовы были взять. Вот. А котик, как только дома появился, он сразу оккупировал кресло на кухне, и как у себя дома стал заниматься там своими делами. Вот, попросил включить ему воду из-под крана, попил водички, то есть он пьет, сейчас у него миски с водой нет, он пьет только из-под крана и специально дожидается вечера, когда я там приду, его напою, а если стоит миска, он ее просто разливает, переворачивает, играет с ней. Вот. Туалетом он выбрал тазик пустой ванной, то есть исключительно пустой, исключительно тазик, исключительно ванной. Причем, когда я оставляла его там у подруги на месяц, потом вместе с тазиком оставляла, так как вариантов ему не нравится. Вот, но сейчас он уже научился, то есть он просится на улицу. Поскольку он у нас умеет гулять на улице, он дожидается меня, когда я приду, просится, чтобы я его выпустила, и через 10 минут его надо запускать обратно. Он сходил в туалет, все, можно это. То сейчас дома он ходит очень-очень редко. Вот. Ну, вот так он у нас остался. И сестре пришлось вместе с мужем перебраться к мужу ее на квартиру. Вот. Потому что у нас завелся котик, а у него аллергия. Ну, на самом деле там все совпало. Сестра как раз была на сносях, то есть у нее
скоро ребенок должен был родиться, они переехали на другую квартиру, чтобы уже там подготовить все. Вот, ну, мы шутим о том, что котик... Значит, я выгнала сестру из дома из-за котика. Вот. Мурлок прекрасно прижился, то есть он со всеми животными подружился. Елка уже тогда была, уже 2 года, как у меня жила елка. Она первое время, конечно, на него раздулась, потом быстро привыкла, и, ну, коту понравилось. То есть он сразу знал, как себя вести, он не пытался ни на кого нападать, он очень как тактично ко всем относился, но у него вот возникла страсть к гусеничным какашкам и всяким насекомым. Ему очень понравилось. Рос он вместе с ящеркой практически, то есть они одного возраста с блинцом. Очень дружит с ним. Ну, по моим видео видно, он там со всеми дружит. И со сплюшками, и его такие птицы совершенно не интересуют. Хотя вот на днях я принесла синичку. И синичку ему очень захотелось достать из клеточки. Но, видимо, его больше возмутило, что она в клеточке, а не так просто летает. Я сейчас елки отдам. Проблем с котом у нас практически никаких нет. Я весной сходила, сделала ему прививки. И когда у него начался гон, а у него причем очень половое созревание весной произошло очень резко и очень, видимо, на психику сильно давило, так как он кричал, ему было очень как-то некомфортно, он начал метить все, и мы просто сходили и его стерилизовали. То есть никаких осложнений, ничего не было, трудностей. Характер у него совершенно не поменялся, кроме того, что он перестал беспокоиться и вот не понимать, что он вообще хочет. То есть он стал совершенно нормальным, адекватным, веселым котом, которому интересно жить. То есть с кошками он продолжает общаться. И да, у них был секс и все такое, но вот без котят. Кошки к нему ходят толпами, с удовольствием. То есть он приглашает их в дом, он кормит их своим кормом и прекрасно при этом себя чувствует. В общем, я довольна, что его стерилизовали, и я недовольна, когда люди настаивают на том, что нельзя вмешиваться вот в половую жизнь кошек, котов, надо давать им там плодить котят. Это неправильно в городских условиях. Если у вас там вы не заводчик породных каких-то кошек, не надо плодить беспородных, так как у нас сейчас вот во дворе, например, бегают котята, которых нереально поймать из-за того, что они дикие, но за зиму они, скорее всего, погибнут, так как у них видно инфекция там. Это не в нашем дворе, а в соседнем. Я вот подходила там. И, ну, больные котятки, а поймать, чтобы их вылечить, приручить, раздать их нереально. Ну, в общем, это уже другая тема. Вот. Мурлок прекрасно ездит в машине, если он не в переноске. В переноске он начинает беспокоиться и просит его выпустить. И с самого начала поездки он писается от волнения. В общем, вот это вот не очень здорово. Но на коленках, просто на руках он ездит спокойно, и ему даже нравится. Гуляет он сам по себе практически. Удержать дома, особенно летом, его очень сложно, так как у меня открываются окна. И выходя на второй этаж, вот он просто спускается вниз. Первый раз он вниз упал. Это случилось зимой. Он проходил мимо елки, и она что-то то ли на него прыгнула, то ли... Ну, не на него прыгнула, а вот как она прыгает, просто перелетела с места на место. И он скакнул в сторону, не удержался на снегу и просто скатился вниз. Поскольку здесь не очень высоко, он без каких-либо последствий, он просто спрыгнул, получается, и сидел внизу. Я вышла на улицу, посмотрела, позвала его, а он как сидел, как вот спрыгнул, так и сидел на том месте. Я его забрала, и больше у него там около 2 месяцев никаких приключений не было, пока он опять каким-то образом, не знаю, то ли свалился, то ли он слез где-то. Он исчез примерно на день, то есть вечер, ночь и день до вечера.
Я его искала. Я думала, что он зашел куда-то к соседям. И таким образом... То есть они его закрыли дома. Потому что я звала, он не отзывался, все. Я обошла всех соседей, узнала, что кот к ним заходил. Узнала, к кому он заходит и чего же, то, что они его любят, там это все время к ним очень хорошо относятся, но выпускают обратно, и он приходит домой. В общем, ни у кого кота не было. Вечером я его нашла, под машиной сидел, как раз вот недалеко вот от наших окон, в слякоти вот этой зимней, в грязище там такой весь в машинный, вот когда от машины вот этот снег растаявший отваливается, вот он был во всем этом. Притащила его домой, под душем сполоснула, выжила, вытерла, и все. И он примерно И до что ты весны делаешь? никуда не ходил вниз, а потом он научился слезать. Причем слезать по кондиционеру с другой стороны конца Морлок, дома. ты же И понимаешь, что ты стал это агрессивный делать уже? регулярно. Но он узнал, то есть, где наши окна, приходил Там и совок под звал елкой. снизу. Но это случилось после случая, когда он пропал примерно на 3 или 4 дня. Вот в самом начале весны было очень сухо, не было воды. Вообще, может быть, я вру, может, это и позже было. То ли это весна, то есть ему уже был год. Скорее всего, может быть, это даже конец лета, надо будет посмотреть по записям. Вот, в общем, котик пропал на 4 дня. Я его искала, объявления вешала, там в группах тоже мальчишек нашла каких-то из района, которые его специально искали. В итоге я его нашла сама, с фонариком ночью ходила, причем за мной шла толпа кошек, просто так я звала же кошек, да, кис-кис, там все такое. Вот, и за мной вот эта толпа дворовых кошек ходила и смотрела, что зовешь, и мне, пока я его искал, приходилось покупать им корм, чтобы не просто так звать. Ух Вот. ты. Ну, теперь меня все эти кошки знают, я их тоже знаю. Он Причем не по ходу, хочет когда я уходить. искала Мурлока, я нашла еще какую-то чужую потерявшуюся кошку. Она там сидела под машиной, такая типа сиамская. Видно, что, ну, домашняя. Вот. А Мурлока я потом нашла уже так, проходя мимо, вот опять же, под нашими окнами. Я просто посветила фонариком, и он такой сидит на газоне и на меня смотрит, как на дуру. Чё орёшь? Я сказала: Мурлок, ты чё, охренел вообще? И он такой сразу мяу, пошли домой. И спокойно пошел. То есть кот гулял. Он никуда не терялся, он гулял. Я его притащила домой. На самом деле у него было сильное обезвоживание. То есть воды тогда не было, луж не было, и ему нечего было пить. Что он ел? Ну, скорее всего, он ходил с вот этими дворовыми кошками, где их кормят, и там кормился. Вот. И после этого за вот эти 4 дня он изучил все окрестности, то есть все наши дворы, а потом я как раз его потащила к ветеринару проверять, что с ним там как. И на обратном пути я просто на поводке выпустила его вот от остановки, от дороги, и мы вместе дошли до дома, я ему, то есть он меня сам практически довел, и я ему показала, где подъезд, как заходить. И с тех пор он знает, где вход. То есть он гуляет, если ему надо зайти, он подходит под окна и либо сидит просто смотрит, либо если видит елку, он может голос подать. Я там посмотрю в окно, скажу: Мурлок, давай домой. И пока я спускаюсь вниз, он уже добегает до дверей, заходит. А сейчас, поскольку мы с ним выучили режим, то есть я его выпускаю там в туалет буквально на 10 минут, то есть я его выпускаю, он выходит, через 10 минут я спускаюсь, он сидит уже около двери, ждет. Но надо обязательно спускаться. Либо его запускают соседи, если идут домой, они просто проходят, звонят мне в дверь, и вот котика, чтобы запустили. Вот, все знают, что это наш котик, все там с ним хорошо общаются. Бабушки, которые сидят на лавочках на улице, присматривают за ним, если он гуляет. Вот, в общем, самостоятельный. И кошечек тоже он приводит к двери подъезда, чтобы я им вынесла корма, покормила. Вот. Ну, к ветеринару он тоже прекрасно сам ходит. Он, в принципе, не боится. Когда ему делали укол, он даже не понял, что ему делали укол. Он был занят, он рассматривал, что там у ветеринара на столе. Вот.
в деревню ему нравится очень ездить, но он гуляет там со мной как собака, то есть он бегает за мной, и мы вместе ходим туда в поле. И куда ты? Он А я в другую вот сторону. так где-то полчаса или час мы там ходим, все рассматриваем, потом возвращаемся, и он со мной заходит в дом. У него проблемы там с котами. То есть у мамы живет кот, который его На ручках гоняет. или сам? Ну, естественно, там все-таки Ногами. дом кота, а тут привозят какого-то понаехавшего москвича. Ну, мурлык ему тоже там задает, но все равно, то есть часто он сидит на дереве практически все время и не хочет слезать. Приходится за ним выходить и вот так отдельно гулять с ним. А еще у нас не так давно был странный случай, когда мне написали в личку ВКонтакте, не хочу ли я его продать. Сначала предложили 200 тысяч, потом предложили, по-моему, не помню, 400. Ну, в общем, дошло до 500. И якобы вот можно, если там при личной встрече, можно даже больше. Я попросила перестать мне писать, потому что как бы я друзей не продаю, и вообще это глупо. И, ну, я не понимаю, что люди хотели. Конечно, да, кот классный, он такой один, и найти такого кота очень сложно, хотя я думаю, что это все дело все-таки еще и воспитания, и ну, темперамента. То есть уникальных кошек много, и они достаточно легко договориться с ними. Вот. Ну, кот кастрированный, на разведение он не пойдет. И вообще, ну, скорее всего, это был троллинг, Смотри, не конечно, скати. какой-то там, чтобы посмотреть за реакцией и как я на это буду Мурк, реагировать. ты дурак. Вот. Ну, глупо, то есть я своих животных не продаю. То есть нет, я могу продать какую-нибудь лягушку, потому что у них никакой привязанности к человеку нет. И, ну, да, у меня могут быть лишние лягушки. Вот я там растила водоносов, они были лишними, я их продала. Или я там растила 7 рогаток. Нафига мне 7 рогаток? То есть они все выросли, я лишних продала, себе оставила сколько мне надо было. Это легко. Или там геккон какой-то вылупится, конечно, я его продам. Ну, то есть я часть продам, часть раздарю, там кому как, все зависит от того, от ситуации. А продавать там кота, какую-нибудь сову, вот мне, кстати, недавно тоже просили продать Иву, но там просил заводчик из Латвии, ему именно в питомник нужно для разведения. В итоге ну, он как-то относится к птицам все-таки как просто к животным таким, а не как к питомцам. Вот, я ему просто дала контакты, где можно купить этих совят, то есть договориться, если он сможет договориться с владельцем пары разводной, у которого разводятся эти совята, это уже их там проблемы. Вот. Ну и там продавать вот своих именно таких питомцев, которые личности, я, конечно же, не буду и считаю, что это аморально. Могут, конечно, возникнуть ситуации, когда я просто физически не смогу их содержать, но тогда я их просто отдам тому, кто может, и совершенно не в корыстных целях. Всякие интересные вещи вы про котика и так можете смотреть в роликах. Вот, но вроде это вся его история. Сейчас ему сколько? Так, 2016 конец. Не убежишь. 2 года почти. Вот. Ущерб, какой он мне наносил, какой-то наносил, не знаю, он ничего особо не портил. Он поточил когти об мои ботинки, которые я еще, то есть которые сейчас 1015, наверное, стоят, вот, обкоженные. Ну, что, теперь у кожаных ботинок есть такие зацепочки, но они черные, и поскольку это чопперы такие, типа мотоциклетные, я считаю, что и фиг с ними, ничего страшного. Вот, что он еще у нас? Он разодрал весь стул на кухне, точил об него когти. Но учитывая, что кроме как этого стула он ничего больше не портил, я ему просто и этот стул мне жутко не нравится и не нравился. Я была не против, что он это делает. Вот, сейчас я стул убрала, ему не обо что когти точить, и он выбрал жертвой мой такой пластиковый тапочек, вот, который за 50 рублей из фикс прайса.
Вот, и прекрасно себя чувствует. Животных он, в принципе, у меня никаких не обижает. Единственное, что он выпустил как-то и ублефаров. Так, И- будет цвет еще И тут. что гаси. еще? Что-то я не помню, что-то Не он у башкой меня своей не делал. верти. Ну, ронял что-то. Не, он ничего не ронял. В общем, я не могу вспомнить, чем он мне там как-то обижал, нет. Я его, вот все спрашивают, как мне Мурлок. удалось воспитать кота. Ну, в Живой. принципе, я никаких усилий не воспитывала, я просто ему показывала, что можно, что нельзя. То есть сразу ему сказала словами, когда он был маленький, будешь себя плохо вести, выгоню обратно на улицу. И он себя с тех пор хорошо вел. Ест он сухой корм. То есть основной рацион это сухой корм премиум класса. Это какой-нибудь, то есть раньше он ел роял канин сухой для стерилизованных кошек, котов, но в последнее время, то есть мне говорят, сказали, что роял канин стал выпускаться в России, у него поменялся сильно состав, уже, в общем, не то, и посоветовали германский Happy Cat. Вот, то есть сейчас он ест у меня Happy Cat по дозировкам, которые там написаны. Лакомство я ему даю, то есть это перепелиная печенка. Каждый вечер, когда я там, например, елки чищу перепелок, если это перепелки, а не крысы, то есть крысиные он не ест, то обязательно печенку я даю Морлоку. Он знает об этом, он всегда ждет Опять вы. и знает, Ты ее домой забрать. когда что это его добыча, его доля. Вот, гусеницы всякие там, саранча, это все только когда у нас есть эти гусеницы саранча, естественно, я с ним делюсь. Еще он очень любит вот эти сушеные кусочки. Там есть вяленая курица для кошек, вот легкое какое-нибудь сушеное. Вот эти штуки он очень любит, и он их получает, когда делает что-нибудь хорошо. Например, мне надо срочно уходить из дома, а он сидит за окном, а это зима, а ему надо запустить, иначе он там он весь день будет сидеть за окном на улице. И я ему просто показываю пакетик через окно, он видит пакетик и тут же прибегает, получает свой кусочек, все довольны, я ухожу, он остается. А с елкой я его дома, когда ухожу, не оставляю. То есть елка у меня закрыта в комнате, а Мурлок, получается, от нее отделен, то есть он в коридоре и на кухне. В принципе, я думаю, что можно прорезать в двери для него окошечко, чтобы он ходил повсюду. Но я боюсь, что этим окошечком начнет пользоваться Ива, а вот Иве к елке заходить нельзя. Поэтому пусть он лучше сидит отдельно. То есть я не переживаю, что елка-то может ему что-то сделать, или он что-то ей сделает, но просто поскольку мне необходимо закрывать елку в комнате, когда меня нет, чтобы она на кухне ничего не перевернула там без меня, кота, то есть я не могу, то есть если я его закрою с елкой, он не сможет выйти там ни в туалет, ни поесть, ничего. Поэтому закрываю его там, где миска с едой, водой. И там ему, в принципе, интереснее побегать, поиграть, игрушки. Ну, ко мне, что ли, бежала? а летом там и окно открыто для его прогулок на улице. Вот. Елка его ни разу не обижала. То есть, да, есть видео, где она за ним прыгает, где она его троллит, но ни разу лапами она его не хватала и даже не пыталась. Как и он ее. То есть никакой агрессии у кота к совам нет. Он очень осторожно с ними относится. Ну, вот он валял иногда Иви там по голове лапой, но не выпуская когтей, просто чтобы отстала. То есть кот соображает, кто где, и что их нельзя обижать. Вот. Что еще? Когти у него все на месте. Иногда я их туплю, вот когда Ива к нему пристает, ну, чтобы случайно не поцарапал, я ему просто кончики туплю, там по миллиметру отрезаю, вот эти вот самые острые. Нет, тебе нельзя. К сожалению, это все очень быстро отрастает. И он снова, у него очень острые царапные когти, хоть он не выпускает Мурлок, когда их, Ивы но нет в комнате. если выпустит, будет Кто очень, сказал, Ива? то есть Ложись малейшее обратно. прикосновение будет царапка. Ну, кот. Он знает команду «фукусь»,
Если он начинает вот это вот играть со У тебя страшной березка рукой, в вдруг глазу. неожиданно ее кусать, Глупый кот. то ему стоит сказать «фукусь», и он ее отпустит. Фокусь. Очень любит гостей. Ты То есть он валялся не в любит березках? сидеть на руках, он такой не то что не Ой. ручной, он просто ему быстро очень надоедает все это, все эти телячьи нежности, но он с удовольствием тусит рядом, когда что-то делаем. И Мурлок может играть ему енотиков, вот эта вот но- вся движуха, все Давай. ему надо быть всегда в теме, надо быть Нет, со всеми. енотик не Он полоскает. встречает у меня всех Вот гостей. смотри, он как людей Он, видит посторонних, у него сразу Единственное, он моего племянника так остерегается, но ему племянник как-то его просто уже затискал. Но кот, если что, он просто отходит. Не-не-не, А нет, если тебе ему, туда не надо, Мурка. ну, ему не интересно на самом деле с ребенком, насколько я поняла. То есть со взрослыми ему интересно, потому что взрослые прикольные могут взять его на руки, подержать там, потом им поиграть с ним, дать что-нибудь вкусное, похвалить его, а ребенок, ну, просто ребенок, который, в принципе, может что-то неправильно сделать. Поэтому котик и сам боится, что он ему что-то сделает и не хочет там рисковать лишний раз, но он спокойно, в общем-то, контактирует, то есть не как там кошки под кровать прячутся, а просто ведет себя, ну, прохладно, но терпит. Вот. Почему у него такие глаза, я не знаю. У него такая просто физиология. Он прикольный. У него очень большие глаза для кота. Поэтому он всегда кажется упоротым. На самом деле он не употребляет веществ никаких, кроме вот печенки. И, ну, это забавно. Вот этот мем про то, что котик застрессирован, это, конечно, только мем. На самом деле он очень спокойный и уравновешенный. А еще на улице его очень сложно поймать. То есть он включает режим ниндзя, начинает не то что от всех прятаться, он просто начинает очень быстро бегать, потому что ему прикольно. Либо он где-то сидит, наблюдает, но когда к нему приближаешься, если он не хочет домой, он со скоростью ниндзя вот какой-то просто телепортируется в другое место. И он боится машин едущих, то есть он от них убегает и не приближается к ним. Даже когда он на руках сидит, мимо проезжает машина, он прям пытается сорваться и куда-нибудь убежать. Вот, а еще была интересная история буквально вот недавно, то есть, ну, месяца 2, может, назад, мне написала ВКонтакте девочка, которая сказала, что мы, мол, ваши соседи из первого подъезда, и очень рада за вашего Мурлока, потому что это наш котик, который у нас убежал когда-то. И вот мы посмотрели, и да, это наш котик у вас живет. То есть она сказала, что котенком они выпустили его погулять, потому что он смотрел в окно очень жалобно, и было им показалось, что он очень хочет наружу. И вот трехмесячного Ты котенка они любишь- якобы выпустили на улицу гулять. Любишь Мурлока? И потом его долго искали. Я их, ну, как объяснила, что, в общем-то, у нас по срокам я нашла примерно его на месяц позже, чем они выпустили того котенка. И объявление о том, что я его нашла, висели вот 2 недели. И я не знаю, как они его искали, если это их котенок. Но они, конечно, там девочка сказала, что мы не претендуем вот на вашего кота, забирать его не собираемся. И просто рады, что он попал в хорошие руки и так далее. Я не знаю, насколько это правда. То есть после того, как я видела в Инстаграме фотографии моей елки с надписью, что это сова, которая живет у бабушки той девочки, которая запостила эти фотографии, я, в общем-то, людям на тему вот этого мое не мое, я не верю, потому что особенно детям, дети любят сочинять, дети любят преувеличивать и придумывать истории, поэтому, ну, как-то скептически к этому отношусь. Ну, вот такая история была. Так что вот все такое интересное. Может быть, я потом еще что-то вспомню, тоже расскажу. Ну, у Мурлока история такова. Это обычный дворовый кот, без породы, без какой-либо родословной. Но
с очень классными внешними данными и физическими. Кстати, я его никогда не мою. То есть вот тот случай, когда я его из душа поливала после улицы, это был единственный случай, когда я его мыла. Ну, я даже не мыла, я его просто полила из душа. То есть смыла грязь, без всякого мыла, без всего. Вот. Моется он сам, вылизывается. Я его не вычесываю. Я пыталась его вычесывать весной, это поняла, что это бесполезно. То есть шерсть, она выпадает, если выпадает. Она сама, то есть сколько его не чеши, он все равно будет линять. А в колтуны она не сваливается, причесывать его не надо. То есть прекрасна структура шерсти, и уход за ней с моей стороны не нужен. Главное не трогать, само все получится. Вот, и На куче ковер. И медведь. так, что-то я еще хотела сказать. Падал он в болото сам. Опять же вылезался, то есть он упал в болото, весь в ряске вылез, потом почистился, вылезался, все, котик как новенький. В росе он мог, в чем-то там валялся. И мне не приходится ухаживать за шерстью. Он прекрасно носит шлейки, ошейники, то есть ходит на поводке, гуляет тоже прекрасно. На машине мы как-то вот его в деревню везли, когда мы вышли из машины, его на поводке вывели, ну, чтобы он там в туалет сходил, он потом сам в машину запрыгнул. Чтобы еще и в нем похвалить. Когти вот я ему чуть-чуть подстригаю, как я сказала. По поводу, если вдруг кто-то его там найдет и скажет, что это их котик, у него есть особые приметы, которые только мне известны, которые очень как бы заметны, их сложно подделать, но и заметить без того, чтобы сказать, их практически невозможно. Вот. Еще у котика, у Мурлока есть брат, судя по всему. То есть практически одновременно со мной моя соседка по лестничной клетке тоже около нашего подъезда подобрала котенка такого же возраста, тоже пушистого, такого же размера, как Мурлок, но только черного с белым. То есть котеночек, ну этот котик живет практически напротив нас. Гулять он не ходит, но характер у него скверный. То есть соседка от него в восторге, но он ей громит квартиру. То есть он очень запечатленный человек, он очень переживает, когда она уходит, он мяукает, там ждет ее около двери, ну, дерет обои, там что-то еще, я не знаю, она там говорила. Вот. И она тоже смотрит на Мурлока, все время восторгается и прям говорит, если бы не знала, что ваш, я бы его себе забрала. Вот. Мой девиз Ну вот она чаще всего его к нам и приводит, когда он на улице. Еще он ходит к другой соседке по этажу. Он в 5 утра ходит пить с ней кофе и курить сигареты, потому что он приходит от нее пахнущий табаком и приносит все время кусочек курицы, который кладет рядом с миской. Она мне потом говорит, вот ваш котик, я его там угощала, он приходит со мной, там сидит. Я говорю, ну да, он потом приносит, и курица лежит. Вот. К другим соседям он ходит, он возвращается от них пахнущий духами. Его там, видимо, обнимают, зацеловывают. Вот, и однажды, когда я уходила на работу, я вот обернулась и увидела, как он по кондиционеру спустился не вниз, а залез на 3-й этаж и по балкону заходит в открытую балконную дверь, прям как к себе домой. Ну, придя вечером домой, я обнаружила кота дома. То есть, видимо, для него это норма, и для тех людей тоже, потому что никаких там возмущений и воплей из окна не было. Вот. И не похоже, чтобы его кто-то там обижал. Не обращать внимания на собак. Ну, котом все довольны. Он, в общем-то, не хулиганит, он очень интеллигентный и живет у нас. И любит его, получается, весь дом, весь двор, и за ним присматривают. Чего? И если что, то мне звонят, потому что, да, действительно, вот этот номер телефона на ошейнике, звонят регулярно, спрашивают, не потерялся ли, что делать и как. И
я объясняю там то, что выпустить либо из окна обратно, либо просто к подъезду, и прекрасно. А потом говорю: а, Ника, это вы, так это ваш котик. Ну, как бы соседи, знакомы. Вот. Ну, ну, на всякий случай у всех уже мой телефон есть. В общем, радуемся котику, поэтому я очень рекомендую брать потеряшек, ну не потеряшек, а вообще кошек с улицы, котяток подбирать. На самом деле вырастают очень преданные, очень умные животные, и ну, часто у них со здоровьем лучше, чем у каких-то породных. На самом деле я мечтала о мейн-куне, думала, что заведу себе мейн-куна, но с Мурлоком вот так получилось. Я не хочу. То есть нет, мейн-куны мне нравятся, но я поняла, что мейн-куны линяют круглый год, а Мурлок линяет только весной. Вот весной у меня была кровать, покрывала на кровати как будто валенок, она полностью была ровным слоем шерсти покрыта, причем шерсть не летала нигде, она сразу липла к покрывалу или покрывала там на кухне на кресле, и, в общем-то, все. А к штанам еще липло, да, штаны тоже были как валенок. Вот он перелинял до лета, вот у него линька закончилась, и все, у него перестала лезть шерсть вообще, в принципе. То есть сейчас вот зима, ни одной волосинки вообще нету. То есть сейчас он только весной опять начнет линять. А мейн-куны те же, они линяют нон-стоп. И у них вот эти вот очень тонкие волосы, которые они летают. Я была просто дома, где живут мейн-куны. Да, и у меня аллергии нет, но у меня зачесался нос, потому что в носу сразу вот эти вот шерстинки. Вся одежда в шерстинках, вообще все в шерстинках, все. И на самом деле мне не хочется так. Хотя вот где-нибудь за городом я бы очень с удовольствием завела себе такого крокодила пушистого. Ну вот, дома. Я не собиралась заводить кошек. У нас раньше жила кошка 18 лет. Ее завели в 90-м году, и вот она 18 лет прожила. И получается, то есть, ну, в 2008 ее не стало, и с тех пор кошек у нас не было. То есть только в деревне у мамы, и все, а вот в квартире нет. И заводить мы не хотели, потому что, соответственно, у Генки там аллергия, и как бы не рассматривали все эти варианты. А ну вот оно само приползло и само свалилось на голову, и осталось. Причем и сестра от него в восторге. То есть кот, ну, всем нравится. Я не знаю, кому бы не нравился Мурлок. Он просто хороший. Вот. То есть это история про кота породы Тушинский дворовый. И следующую я тоже расскажу про кого-нибудь другого. Ну, естественно, про елку и про, ну, про Иву. Ива только недавно появился. Я думаю, все, кто следит за каналом, знают, наверное. Она будет одна из самых последних, о ком я расскажу. Но, в общем-то, на самом деле, таких животных, про которых рассказывать, у меня не очень много. Относительно не очень много. То есть там блинец, елка, сычи, 3 сыча. Возможно, паукан мой. Ну, а все эти лягушечки и все, ну, что о них рассказывать, они одинаково появились все практически. Вот, и таких прям личностей среди них нет, про них Да, можно Юль, всех он дурак. одним таким постом рассказать. Вот. А кто у нас еще такой личностный? Ну, колония тараканов, которая у меня живет уже лет 10. Вот. Так что попробуем.